народ всем привет ну что а несу несу чуцака несу бедного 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 дикчайшего кота дичайшего лесного кота по имени майк который был девочкой май я на самом деле оказался что мальчик майк дали мне две девчонки марту и маю ну марта то марта а это свое хозяйство у него короче говоря у нас очень все печально с глазиком. Ай, поворачивай сюда. У нас все очень печально с глазиком. Там посмотрите, он красивый глазик. Вот я его несу в дружочек. В самую, самую, самую навороченную клинику. Там, где хорошее оборудование, там, где сделают нормальный анализ, нормальное исследование. Потому что я хочу ему спасти глазик. Если спасти не удастся ему глазик, значит будем его удалять. Вот такие вот делишки. Ну все же я настаиваю на том, настаиваю на в том, что будем его спасать, глазик. Насколько можно спасать, насколько будем его спасать. Я думаю, что может все, все будет нормально. Посмотрим. победим глазное давление. Может там, может там нету этой самой глаукомы, может там. Ну маленький, какая глаукома. Ладно, там у Котя у старого была глаукома. Эти Котя, наверное, там, наверное, уже все. Не приходит уже два месяца, на думаю, Котя живой уже нету. Старичка. Из плохих новостей, то, что до сих пор нет уже четвер четвертой сутки Люси... Ой, ой, Люсьена, что я плету. Черноморчика. Уже второй месяц пошел нету. Лизы. Жорик давно не приходит уже, наверное, больше недели. Ну, в общем, ну и а так пока думаю об этом вот котике. По имени Майк. Что по-русски, по-украински, по-украински. Не надо там по-русски. Отмечаю мышко, Миша.